Всем привет, ребята, и вы на канале Стюша Кэт. И сегодня у нас будет видео распаковка вот такой монополии с банковскими карточками. Поехали! Сначала мы снимем эту пленку сверху. Вот, снимаем. И сейчас посмотрим немножко коробочку поближе. Вот, можете посмотреть. Вот тут все написано. И вот такая сзади. Вот. Теперь мы ее откроем. Ну, это я как поняла, это такая инструкция. Значит, не знаю, что это такое, это сверху такая штука была. Дальше. Мы сейчас инструкцию почитаем, поймем. Я не знаю, вот такие тоже какие-то вынаются. Самое, конечно же, главное. Куда же без поля. Так, теперь посмотрим самое интересненькое. Так, вот. Коробочку можно пока что отложить. Посмотрим, что у нас вот это будет. Вот тут какая-то. Это, походу, шанс, да. Я не знаю, как открыть. Вот. Вот, и, допустим, вот возьмем вот эту. Тут для каждого. Тут есть шансы вот с такими вопросиками. А есть еще вот какие-то 4 штуки, но это которые у нас фишки. 4 фишки. Малыш Скотти, малыш Хейзел, игрушечная машинка, игрушечная лодка. Вот. И вот так выглядит. Ну вот шансы тут есть разные. Вот, например, шанс переходи на поле дощатная тропа. Вот. Давайте посмотрим дальше. Откроем дальше вот такой пакетик. Обычно в монополии 2 кубика, а у меня 1. Вот, открываем. Давайте посмотрим, что в этом пакетике. Ну, здесь самый обычный кубик. Дальше вот такой котик. Такая собачечка. Кораблик. И машинка. Странно. А теперь самое-самое прикольное. Походу, здесь батарейки нужны. Но здесь вроде батарейки вставлены. Нет, здесь нужны еще и батарейки. А я не покупала батарейки. Вот видите, тут никакие кнопки не работают. Потом буду вставлять батарейки. Откроем их карточки. Такие пластиковые карточки. Сейчас открою вторую. И все посмотрим поближе. Вот такие карточки. Вот это вот этого, как он называется, паровозика, котенка, машинки и собачки. Их надо здесь вставлять вот внизу. Только сначала нужно батарейки вставить. Давайте теперь посмотрим инструкцию. Вот тут показывают, вот, как пользоваться вот этим автоматом, так скажем. Подготовка к игре тут показано, как подготавливаться. Все, поняла. Вот эти вот фишки нужны, чтобы вот на поле. Например, вот я играю, вот котенком играю, и я встала вот на пиццерия. И вот получается, что я ставлю, что это котенок. И если я ее куплю, то ставлю, что котенок купил ее. Ну вот и все. Это все, что было здесь. Всем пока-пока. С вами была я, Стюша Кэт. Пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.